Касым-Жомарт Токаев бросил вызов всем президентам Центральной Азии, в особенности Эмомали Рахмону. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, почему нашему президенту осталось не так много, как он этого хочет. Подписывайтесь на наше обновление и точно будете в курсе всего самого актуального. Эксперты считают, что Токаев намерен построить новый Казахстан, задать системе власти качественно иные стандарты и при этом пойти на президентские выборы уже как самостоятельная фигура. На постсоветском пространстве появится первое государство, в котором президент не может оставаться у власти более одного срока. Это следует из обращения президента Казахстана Касым-Жомарта Токаева к народу, который он зачитал 1 сентября на открытии очередной парламентской сессии. Более того, Токаев заявил, что готов сложить свои полномочия и пойти на досрочные президентские выборы, которые состоятся уже осенью. Послание Токаева к народу, которое он произнес утром 1 сентября, содержало в себе революционные новости. Выступая перед парламентариями, глава государства заявил, что уже осенью в стране должны пройти досрочные президентские выборы. Но самый важный тезис – президентские полномочия должны быть ограничены лишь одним 7-летним сроком. В 41-й статье Конституции Казахстана говорится, что президент избирается сроком на 5 лет, а в 42-й, что одно и то же лицо не может быть избрано президентом республики более 2 раз подряд. По словам Касым-Жомарта Токаева, этот срок достаточен для реализации любой амбициозной программы. Ограничение единоличной власти одним сроком обеспечит максимальную нацеленность главы государства на решение стратегических задач общенационального развития. Сегодня на постсоветском пространстве нет ни одной страны, где президент не мог бы оставаться у власти дольше одного срока. Переизбрание допускается даже в самых западных странах региона – Молдавии, Латвии, Литве и Эстонии. Что же касается непосредственных соседей Казахстана, то прямо сейчас, например, идет подготовка к обнулению первых 2 президентских сроков президента Узбекистана Шавката Мирзиёева. После того, как в стране пройдет референдум о поправках в Конституцию, он снова сможет избраться де-факто в 3-й или даже в 4-й раз. В принципе, как всегда, это происходит в Центральной Азии. А как вы относитесь к такой революции в Казахстане? Хотели бы вы, чтобы у нас тоже такое произошло? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Эксперт по Центральной Азии Аркадий Дубнов заявил, что ограничение президентской власти одним сроком – это вызов всему постсоветскому пространству, так как идет вразрез с традициями, установленными в регионе. Идя на этот шаг, Токаев серьезно рискует, но он вынужден так поступить, чтобы укрепить самостоятельную легитимность, окончательно избавившись от имиджа наследника Нурсултана Назарбаева, первого президента Казахстана. Этот шаг отчасти популистский. И если предположение о том, что поправки начнут действовать только со следующего президентского срока, подтвердится, Токаеву придется доказывать, что он готовит новый 7-летний срок не для себя, а для нового лидера Казахстана. Впрочем, через 5 лет Токаеву будет уже 74, и вероятно, что он сам не захочет переизбраться, тем более на 7 лет, сказал он. Истинная цель Касым-Жомарта Токаева, как заявил в беседе директор информационного аналитического центра МГУ и эксперт по Центральной Азии Дарья Чижова, это возможность еще раз зафиксировать общественную поддержку и взять разбег на более долгий срок, так как очевидно, что до 2024 года он не успеет реализовать и половину реформ, анонсированных после январских событий, беспорядков в Алматы и ряде других городов. Установление нормы, утверждающей, что лидер государства должен меняться каждые 7 лет, заставляет заранее присматриваться к другим политикам, которые теоретически могут стать преемниками. Если говорить прямо, то у Токаева нет альтернативы сейчас, поэтому, на мой взгляд, надо смотреть на то, каким образом пройдут очередные парламентские выборы. И это покажет, что будет дальше. Очередное послание президента открывает принципиально новую политическую веху в истории страны, написал в своем телеграм-канале Йорлан Карин, госсекретарь Республики Казахстан. Глава государства задает системе власти качественно иные стандарты. Это предельная прозрачность в принятии важнейших политических решений, постоянное обновление и открытая конкуренция. Решение президента обнародовать весь электоральный график – беспрецедентный шаг для казахстанской политической практики. Запуск всего избирательного цикла обусловлен необходимостью кардинальной перезагрузки нашей политической системы и полностью соответствует логике конституционной реформы, поддержанной большинством граждан на июньском референдуме. По его словам, последовательное проведение сначала выборов президента, затем выборов депутатов Маджлиса и маслихатов позволит сфокусироваться на решении
решении насущных и стратегических задач по социально-экономическому развитию страны. Другими словами, не собьется набранный ритм модернизации страны. По его словам, норма однократного президентства прежде всего нацелена на долгосрочную стабилизацию политической системы, устранение рисков монополизации власти и укрепление базовых принципов демократии. А как вы относитесь к такой обстановке в Казахстане? Как вы думаете, получится ли у них совершить революцию, которая может повлечь за собой революции в других странах? Ведь люди увидят, что можно скинуть диктатора. Свое мнение по поводу всего этого напишите нам, пожалуйста, в комментарии. И у нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.